Лавриненко Олексій Жигорович. 23 го року роз'їхалася ця битва. Нашу в армію вже погнали німці від Сталінграда. І нас в армію дають мені трохи винтовку. Я її в руках не вирішав. Стріляв я очі заплющив, не знаю куди. Мене старики спасали там, бо я наймолодший був. Держали мене. спасибо им было. И дошли мы вот а за фронтом, за фронтом наша часть была, а под до Курской дуги наш убой. Убой, ну, там немец укупался на горе. И так был наших страх один, а в нас пустили вперед страхников. Я да, Трощенко Владимир Михайлович, 30 1931 года рождения, 6 -го... Любите? Раза два ходили партизаны в полицейский участок и, считай, гражданский комендант и жандармский. Немцев было небогато, полицаев было больше, из местных в основном. Комендантом гражданским был Шмидт. Фамилия помню, имя очень Я помню. Гродненская область, Сноненский район. Село Дребушки. Приехали там девушки здоровенные, нас каждого у дешку в хане. А те травки наши что-то кидали дальше. А наши эти травки их не травки нам. Ну, тогда э, приехали мы в Лейпциг. Вот. А тогда уже же, по, по же у... у бараки посадили. Так меня отдельно, Нину отдельно. А Лиля, я у вот сегодня не знаю, где Лиля была, что с мамой была, все не знаю. Я был около года в стрелковом полку, в роте связи, тянули линию кабеля. кабеля из штаба полка в батальон таким образом. Ну, знаете, на войне всякое бывает. Всякое. Но в основном это то, что народ гибнет. Я, я, вот вам могу вам рассказать, ну, пример такой, все эпизод... Генерал-губернатор. Генерал-губернатор, я же уже сказал, что его здесь и похоронили. Так? А сейчас выйдем на место, Николай и Николай Николаевич приедет и покажет, где. Вот так я показываю. Так. Вот приблизительно вот здесь а -а -а. генерал-губернатор черни, Черниговский. А -а -а. Может а -а -а. здесь, может здесь. Но, но, ну, вот так вот. Тут тоже были кресты, я вам сказал, а -а -а. с актива того... Святых. Людей. Святых. Я помню, там, там и груша была. Груша все это в прошлом году. Ты падаешь, и там, я помню, что... Банка забрали в 41 году на Петра На другой И шло их тогда 470 человек, 20 вот, сливочек. Не только сливочек, но и района, считай. И тут, где я офицер, и правил я в бане, к бане попрощались, и все. И наше воздействие. Знаете, что? Я под Пасечем пошел уже в 1942 году, под Пасечем. Брат работал, в брат свой приключил. Это я понял. В 38 году папа пошел на, на поля подготовку в 41 до войны, так его не бачу до сегодняшнего дня. Война застала меня в три года. Что я могу сказать про свою жизнь? Помню, как ховалась, как горела хата, помню. Помню, как стояли с мамой перед немецким танком, там косяя а на, на башне. На башне автоматниками. Но я уже че за маму держалась, че, так уже стояла по пять углов. У мамы на руках была дитя сестры, у сестры было 5 детей, 37-го, 39-го, 41-го и еще маленькие двоечки. Одно было упавшее на руках, одно мизного рюкзака. Мама подъехала к нам, гер-гер-гер, и вышла с тобой в госпиталь.